Нерухомость у городе чи за местом, что краще выбрать? Есть такое выражение «мой дом – моя крепость». Житло типа дуплекса или то такое, это, такой компромисс с собой. Дело в том, что энергетика соседей проходит сквозь стены. Нет ощущения собственницы, нет ощущения, что я хозяин. Это точно не из нашей ментальности и изобретения. Паунхаузы намного дешевле домов, сердце открывается, хочется жить. Нерухомість у місті чи за містом, що краще обрати, які переваги та недоліки. Непросте питання. Я сама, до речі, перед ним стою. Надо розуміти, які потреби ти хочеш закрити. Тобто, що тебе безпокоїть. Тебе беспокоит екологія, тебя безпокоїть безопасность, логістика, тебе не хватает пространства. Потім треба розуміти, какой у тебе є бюджет. Потому что, ну, скажем так, мы рассматриваем только недвижимость Киева и пригорода. Значит, эту всю недвижимость я делю на следующие позиции. Квартира в Киеве, дом в Киеве, таунхаус в Киеве. Первое. Второе. Квартира в пригороде. Под, когда я говорю пригород, я понимаю пригород. Барабары... Борисполь. То есть в городе, ну, при пригород. Это вторая позиция. И третья. Это дом на природе или таунхаус на природе. И это на природе, это называется в селе. То есть там, где, ну, то есть вот в поселке. І це абсолютно різні типи недвижимості. Можна вас переб'ю і запитаю, да. от що таке. Є різні формати будинку, так? Да. От можливо, глядачу пояснити, бо я навіть чую новенькі ріелтори, які приходять і проходять навчання, не завжди розуміють. Є будинки, є. Таунхауси. Ага. Таунхауси, є дуплекси. Так. Дуплекс це дом на два собственника. Ага. Таунхаус це дом. Такой длинный барак. Ага. Как правило, двух-трехэтажный, рассчитанный на 2, 3, 4, 5 и более угу. владельцев. Как правило, это двухуровневая квартира. Рядом сосед, рядом сосед, рядом сосед. В каждой секции дом-хауса есть гараж. Иногда, иногда нет. И есть э, небольшой кусочек земли перед и за э, домом. Как правило, ну, есть э, двусторонний выход делается. Ключевое отличие от дома ⁇ это нет ощущения собственницы, нет ощущения, что я хозяин. Потому что вот эта тема заборов, которая у нас э, еще долгие годы будет присутствовать, таунхаус, ну, нет земли. Ну, это земля, ну это, ну это иллюзия. Нет земли, на которой я могу делать то, что я хочу. Таунхаузе намного дешевле домов, их себестоимость строительства дешевле, потому что единый фундамент на все то есть, самое, ну, это точно не из нашей ментальности и изобретения. Это варяги принесли. Поэтому ну, постепенно, именно из-за легкости, Строїтельство, етат, і доступність, этот це же я набирає оборот його розпослонення. Так, супер, розібралися. Якщо повернутися назад, можливо, квартира в Києві, взамін на будинок за Києвом. рівноцінно, мені здається, Я ж говорю, смотря Дом, квартира в Киеве, либо дом в пригороде. Понятно, что дом в Киеве будет стоить дороже, чем дом в пригороде. Но а, я же разделяю. Дом в пригороде, либо дом на природе. Это небо и земля. Например? Потому что дом в пригороде ⁇ это дом в таком же городе, разве что не в мегаполисе. Как правило, это достаточно небольшой участок земли. Говорить про какой-то вид там вообще не приходится. Загазованность, пробки. Да, это единственный, единственный выигрыш такой э, понятный. Это чуть больше площадь э, пространства, выигрыш пространства. Ну и земля под ногами. Ну вот, это пространство. Пространство ну, да, самого да. дома и плюс земля. Потому что минимум там будет три сотки земли если это дом, то есть он будет огорожен, все, ты можешь заниматься микро огородничеством, можешь там жарить шашлыки, приглашать друзей, да, это, если ты готов, я просто как человек, то есть у меня эта тема часто возникала, купить дом, съехать в дом, но я как человек выросший на асфальте, хотя и провел там все детство на даче. Думая над вот этим вопросом, я сам себе начал продавать преимущества жизни именно в частном доме на природе по сравнению с жизнью в киевской квартире. Плюсы дома на природе по сравнению с жизнью в киевской квартире. Ну, во-первых, есть такое выражение, мой дом ⁇ моя крепость, родовое гнездо. Я на своей земле. Может, для кого-то это не важно, но поверьте, это точно имеет смысл об этом задуматься. Вот все, я на своей земле. Право собственности, на которую... Ну да. Первичная ценность западной цивилизации да. и восточной и западной. Второе. Возможность полной независимости, автономности. Автономное электричество, водоснабжение, канализация. Ты сам себе короче Полная независимость от системы, это возможно сделать в частном доме целебная энергетика. Проводились исследования Я не буду в это вдаваться. Просто когда ты живешь, вроде бы живешь, ну, квартира. Да, есть соседи, но они меня не тревожат. Дело в том, что энергетика соседи проходит сквозь стены. Так, на секундочку: соседи справа, слева, сверху, снизу. Почему э, так? На самом деле таким, таким низким спросом пользуются гостинки. Просто громадное количество людей. А тут все. Ну, живая природа, ты один. Это огромная, огромный плюс вот именно жизни в доме, именно на природе. Ежедневный контакт с живой природой. Вышел, походил, деревья, лег на траву, пожимался на траве. Если... Опять, что значит если? Это же ты выбираешь, где жить. Выбрал там, где рядом водоем, там, где рядом лес. Все. Это возможность постоянно контактировать с природой. Так, если бы кто-то исследование провел, а кто-то проводил, на сколько лет жизни это тебе продлит? Я уже не говорю о том, заряд бодрости и всего остальное. Свежий воздух. Дальше. Намного больше личного пространства начиная от э, площади самого дома, который в любом случае э, всегда больше э, площади равнозначной квартиры. То есть понятно, что все люди разного уровня, поэтому э, плюс участок земли. То есть больше пространства, больше свободы, меньше склок, меньше, ну то есть намного лучше ощущение. Э, здоровая экология. Какая экология в городе Киеве, но ну, понятно, что никто особо не заморачивается изучением там проб воздуха, про воды. Это, ну поверь, это кошмар. Да, часто с повещением. Это кошмар, но это все влияет на здоровье, на самочувствие, на продуктивность, на ресурсность, это все влияет. Дальше, у кого есть дети, ну дом это, ну я думаю, ни для кого не секрет, что дети должны много времени, должны проводить на свежем воздухе. Могут ли дети на свежем воздухе проводить время сами? А что такое частный дом? Дети вышли на крыльцо и пошли заниматься пауча. Они целый день на воздухе. И поэтому это здоровые дети. Они в активности, они не в гаджетах сидят. И это дорогого стоит. Ну, как правило, те, кто вообще задумывается о покупке дома, ну, так это подозреваю, что они имеют авто, так я вам скажу, это такая абсолютно бесплатная парковка. Не надо искать место для парковки. Не надо тащить от парковки торбы из супермаркета до квартиры. Я уже не говорю про то, что если это гараж, то сохранность машины улучшается. Если, опять-таки, мы правильно выбрали дом, в котором есть в пешей доступности водоем, у вас есть возможность круглый год заниматься плаванием, закаливанием, моржеванием. Вроде бы да, и в Ки есть такая возможность, можно поехать там на Днепр, но это, это целая история, понимаете? То есть чем меньше порог действия, тем больше шанс, что это действие будет выполнено. Встал, пробежал, нырнул, проплыл, вернулся. Все. Ну, это, это все здоровье. Это здоровье. То есть нас не создали для того, чтобы мы лежали на диване. Потом э, надо понимать, что э, ну, по своей ментальности э, мы, славяне, мы землепашцы. Мы не кочевники, мы не скотоводы. А поэтому это в крови. Вот. И частный дом позволяет возможность заняться чуть-чуть, вот чуть-чуть каким-то огородничеством небольшим. Петрушку посадил, цветочки посадил. Это, ну, это просто в крови, и это точно дает положительные эмоции. А мы живем, по большому счету, ради, ради эмоций, ради ощущения, ради эмоций. И дом дает возможность э, это делать, без, э, не отходя от кассы, как говорится. Дальше, ну, скорее всего, у каждого из э, нас, вас, из друзья, знакомые которых было бы, может быть, и даже хотелось пригласить в свою однокомнатную квартиру, но как-то... Как-то не сильно весело там будет проводиться. Что там делать? Совсем другое дело пригласить в дом. Все, огромная территория. Ставь музыку, танцуй, пой песни. Любые блюда на огне, которые намного интереснее, здоровее, мало того, можно самому готовить на огне постоянно. Эта возможность дает дом. То есть более комфортное место для встречи друзей это однозначно. Ну вот такие вот преимущества я нашел себе, я, то есть в результате рассуждений я сам себе точно продал преимущества дома по сравнению с квартирой, что из недостатков. Что из недостатков, вот, ну то есть однозначно недостаток это стоимость, то есть дом разнозначной квартиры он будет дороже, он будет дороже и логистические проблемы. То есть интересных мест очень близко от Киева почти нет. Это надо все равно удаляться там на 30-40 километров. Тут же надо понимать, что 30 либо 40 километров, кажется, что это значительная история, но 10 километров на трассе преодолеваются за 5-7 минут. А стоимость такого дома намного дешевле. То есть, ну, это просто такой лайфхак для желающих. И вот эта кажущаяся удаленность, допустим, мне надо попасть в офис. Вот, допустим, я живу на Сокарках, офисы у меня в центре города все. Один раз я поставил антирекорд. Я добирался час 40 до офиса. Второй раз поставил рекорд, 15 минут. На летаку? Нет, 15 минут на машине просто в 5 часов утра, а, да, когда нет. никого нет. И час 40, когда были траблы всевозможные. Поэтому и расстояние там условно говоря там 12 километров. Если я снимаю дом на расстоянии там, 30 километров от Киева, кажется, что это намного дольше. Но основной путь это трассы, это загород. Где скорость движения совсем другая, точно не 20 км в час. Если клиент, покупатель, который э, делает выбор между домом либо квартирой, квартирой в Киеве, домом за городом либо квартирой в Киеве, он э, не привязан ко времени посещения этого самого Киева. То есть он способен передвигаться не в пробковое время, так он из этого дома, он, это те же самые там 35-40 минут. Как с любой точки там со спального района в центр. Да, если, конечно, он вынужден там, приезжать на работу там 8-9 и попадает в пробку, то это или вынужден возить детей в школу, это, конечно, вот этот фактор, который ну, для меня он убирает все преимущества. Дурочишь, Потому город. что, допустим, да, это, это то есть, либо либо у тебя дети, которые э, будут учиться там же, где ты живешь, либо они взрослые, либо их возит водитель, то есть, что ты не заморачиваешься, тебе это все равно. И очень важно, чтобы ты, то есть, частный дом для людей, скажем так, свободных профессий. Который работ, готовы работать на удаленке это вообще мечта. То есть, что делать в Киеве? Это ж не то, что э, ты живешь где-то за 500 километров, и для того, чтобы получить все преимущества большого города, тебе надо приехать. Ты все, ты живешь там в доме, тебе надо посетить какую-то выставку, посетил. Все. Завтра закончится вся эта история, отменит комендантский час. Все, так, пожалуйста. Круглосуточно ты можешь ездить в Киев и а получать все блага Киева, и пользуясь одновременно всеми благами, которые дает частный дом. Вы пока рассказывали, у меня, знаете, мало 17, слюнка. да, попытка. у меня тоже, потому что, ну вот это единственный такой недостаток – это э, высокая стоимость. И у меня есть там определенные страхи, то есть справлюсь ли я. С вот этими самыми, ну, знаете, руки на все мастера что, ну, Частный дом. Частный дом, да, недостатки частного дома. То есть, да, плюсы написали, недостатки. Логистика. Так, ну, в принципе, логистика есть, такой небольшой недостаток. Второе. Дом постоянно нуждается в подлатывании. Это точно. Это из этой иллюзии, что купил дом и все. Это не квартира. Это в квартиру можно не трогать там годами. Дом постоянно нуждается в подлатывании. Второе. Содержание дома дороже, чем содержание квартиры. Создать себе рабочее место по уходу за садом, я считаю, что это ну, бред. Поэтому надо платить за садовник. Потому что, чтобы наслаждаться... Видом своего участка этот участок надо содержать. Полив это все, это все расходы. То есть расходы по дому намного выше. Ну, необходимость охраны, да, точно, потому что если квартиру можно не сдавать, то дом точно надо сдавать под охрану. Необходимость уборки снега зимой. Ну, я не думаю, что те, кто будет кто-то приходить, кто-то раскапывать тебя. Ну, снег когда-то выпадает. Надеемся, что в зимы нормальные к нам еще придут. Но больше забот. По дому больше забот. Э, но их можно сделать, если к ним относиться э, без негатива. То это обычный забот. Ну, точно справишься, попробовал справишься. Так что я, я сам на пути, уже на, на пути. На пути, да? на пути. но что-то отклика пока нет. Э, надо найти, что тормозит, что внутри меня тормозит, вот эту идею. Но я увидел, что преимущество реально интересное. Да. Особенно если, особенно если э, выбран дом с хорошим видом. Вот с хорошим видом, просто чтобы сердце открывается, все, хочется жить, радоваться. Просто вышел все, вау, вау. Моим опытом поделюсь. Я людина села, маленького села в Херсонской области. І знаєте, я чомусь росла завжди з розумінням, що будинок це не круто. Мені це вкладали в голову батьки, тому що вони пахарі, вони там займалися цим будинком, постійно треба щось, як ви кажете, підлатати, залатати. І от в нашому селі завжди було круто жити в Києві, в місті, от місто, шум міста, активно, те це під боком, оце круто. І от ми з чоловіком, спільними зусиллями, йшли до шляху квартири в класному такому ЖК, і в нас з'явилася дитина. І я точно, як би, точно описували, виходжу на майданчики, і мені так сумно, сумно. Тому що я розумію, що я в своєму дитинстві, в мене був простір абсолютно широкий. Це допомагало мені розвиватися, і це духовність розвивала, тому що я залишалась наодинці з думками, з цією травинкою ще щось. Це можливо дуже романтизовано, але так і є. Ні, контакт живої природи. Це вже просто або так от розвиття і відбувається. І от ну там наразі точно ми не можемо собі дозволити купити розкішний будинок, але якщо чесно, я розумію, що я готова пожертвувати комфортом, там, можливо дивитись щось скромне. Но я буду там в скромном счастливее, чем в роскошной квартире в Киеве, например. Вот каждый назначает свои приоритеты и вот появляются ими Вот вопрос логистика. Если этот вопрос решен, который, ну, потому что проводить там три часа в дороге, ну на самом деле, ну мне кажется, это очень неприятно. Да. Есть mm -hmm. люди, знаю из особистого опыта, которые подъезжают до ближайшей гилки метро, uh -huh, uh -huh. а остаются Так это прекрасно, да. Ну, в такой, трохе. Это прекрасно, так, но так, надо, так. надо доехать еще до этой станции. В том-то все и дело, что э, движение в часы пик, движение из пригорода, оно очень затруднено. Поэтому, если я э, могу, то я, допустим, даже сейчас, я с работы уезжаю э, в 4 часа, еще нет пробки. Приезжаю, я, ну, я встаю в 5.30, я на работу приезжаю в 6 часов. Нету машины. А так ехать час, ну, зачем? Ну понятно, что можно слушать какую-то книгу, либо слушать музыку, но э, я понимаю, что это я просто трачу время. Я не хочу его тратить. Ну, будинок в Киеве может вырешить нюанси. Дом в Киеве намного дороже стоит, если равно. Якщо... Ну, это понятно. И нету ни вида. Ну, это не Киев. Это загадку. Нет, экологии нет. Да, дом в Киеве лучше, чем квартира в Киеве, это однозначно. Но это дороже. Это просто намного дороже. До речі, Житло типа дуплекса или что-то такое, это, может быть, такой компромисс с собой, типа, еврея, вот тебе шматочек земли. Дело в том, что здесь получается, что ты сосед, понимаете, просто сосед в 25-этажном доме, это что есть сосед, что его нет. Ну, для меня лично. Кто-то там может познакомиться со всем подъездом, ну, мне все равно. Но сосед в дуплексе, его нельзя игнорировать. И если, не дай бог, он не тот, это проблема. В таунхаузе то же самое. Вот я купил таунхаус, там на 5 владельцев, ну допустим, на 5 владельцев, и один очень любит жарить шашлыки, шумные компании, ну, ну дым от шашлыка, да, приятно один раз там, но ну, нюхать его постоянно, так это кошмар. Моя ментальность не принимала, это не принимает таунхаус, Тут нет преимуществ для меня. Для кого-то есть, для меня нет. Купить весь таунхаус там для себя, ну, такое дело. Да, ну опять, его же надо кому-то сдавать, а кому? Ну, это ж вот, клубные дома, допустим, выбирают тех, кто будет жить, для того, чтобы они подходили по там, портрету к тем жильцам, которые уже есть. Ну, есть такая вот история. То есть, кому попало, не продадим. А частний дом пає, чому заборами і огражуються? Потому що, ну, скажімо, культура пока. Ми зараз проговорили просто мрію, я думаю, мрію багатьох людей. І знайти нерухомість мрії допоможе компанія золоті ворота. Можете звертатись за номером телефону або писати в коментарі.